мой коллега Роман Дудич и Алена Кулецова. Сначала запоет своим языком это стихосложение Роман Дудич и продолжит из этого же сборника читать стихи Алены Кулецовой. А вы, кстати, по поводу цвета заметили, да? Цвет, как у нас, как Долгопрудинская осень, цвет. Совпадение, не думаю. Так, друзья, стихотворение «Поющей башни». Скажите, какой идиот вон там в этой башне поет? Там лестница в бездну стремится, по стенам вода водопадом. Любому покажется адом та башня ужасной темницей. Поющий, быть может, бездумен, но все же совсем не безумен. Вот и все стихотворение. Ночное падение. Бездны рождают ночь, нет у реальности дна. Спящему падать не в мочь по вертикали сна. Через прорухи прорех, через пространство немоту. Спящий пустой орех, в бездны глядит пустоту. Тело стремится к земле, спящий в падении нем. Мчится во тьме и мгле, не мучаясь от дилемм. Падение — ужас и сласть. Освободившись от пут, спящий стремится упасть и отправляется в путь. Сна бесконечен яд, не знает пути, кто спит. Страстью любовной объят, спящий с неведом.